все? А, это без 15 было. Привет. Ты мне еще и критичен. Как заснять? Тебя заснять? Бля, такое ощущение, что такие опрыги идут. Просто орут. Давай вот сзади оставим. Ребята, как лохнем, пьяный. Садится, Я знаю дорогу, я вижу ориентир.
Сегодня мы снимаем новый влог кукинг. Сегодня мы готовим торт бисквитный с ромовым кремом и с таким, с вареньем вишневым. Первым делом вот обычные коржи бисквитные с какао и крем ромовый. Это из Польши нам пришел. Его делаем так, вот он у меня уже готовый. То есть молока холодного и половинку вот такой упаковки я делаю. То есть получается достаточно много крема. И он очень такой вкусный, густой. Берем первый корж. Кладем его сразу на ту форму, на которую вы хотите его потом поставить в холодильник. Смазываем немного вареньем. Промазываю все вишневым вареньем немножко. Еще, главное, чтобы вишенки не падали. Вишенки у нас пойдут на украшение. Вот видите, они выпадают. Мы их убираем на украшение. Все смазываем вишневым вареньем. Далее берем крем наш и достаточно много его делаем, чтобы коржи пропитались. Вот так. Намазываем все, чтобы было побольше крема, потому что коржи должны пропитаться и стать мягкими. Так вот, намазываем все щедро. Берем второй корж и закрываем его, закрываем им первый корж. Так, немного придавливаем. Далее снова та же процедура. Берем вареницы. Вишенки мы уберем потом все. Также опять размазываем это варенице по коржу. Вишенка тут для того, чтобы придать сладость, так как у нас крем ромовый, он не особо-то сладкий. И с вишней он очень хорошо сочетается. Вот, намазали мы вишневым вареньем опять все. Кладем ложечку и опять берем наш крем. И не жалеем его. Потому что его у нас очень много. Даже останется еще. Скорее всего. Берем третий корж наш завершающий. Видите, довольно такой высокий тортик получается. Также делаем все, как и тогда. Вареницем смазываем. Вареницем смазываем. Все. Также мы распределили наше варенье вишневое на верхний слой. И опять же кремом все это мы закрываем. Сейчас скажу, что вот сверху мы сделали шапочку, а также нужно еще торт покрыть кремом с боков. Вот это все закрыть, чтобы было красиво. Чтобы он у нас вообще весь в крему был. Так как этот крем потом впитывается, если тортик постоит долго. И украшаем вишенками из варенья наш тортик. Ну и также можно еще шоколадку сверху немножко потереть для красоты. Несколько долек шоколада. Ну вот я 2 взяла. Мне 2 достаточно. Вот такой вот готовый тортик у нас получился. Всем приятного аппетита. Пока-пока.